В 26 лет я поняла, что моя жизнь превратилась в день сурка. Каждое утро начиналось с тревожных новостей, а законы в Беларуси становились все строже, все больше напоминая Северную Корею. Я чувствовала себя как птица в клетке, которая мечтает о свободном полете. И вот однажды после выборов 2020 года я окончательно осознала, прежней Беларусь уже никогда не будет. Это не было бегством от проблем, а скорее стремлением к новой жизни. Я захотела просыпаться не от звука будильника или еще чего похуже, а от шума океана. Мне хотелось попробовать новую еду, познакомиться с новыми людьми из других культур. Так я выбрала Испанию, страну солнца, моря и бесконечной радости. Моя новая жизнь в Испании – это сплошное приключение. Я забыла, что такое страх. Теперь каждый день это новый опыт. Я могу спонтанно сесть в машину и поехать на побережье, чтобы полюбоваться закатом. Я учу испанский и каждый день открываю для себя новые слова и выражения. Я знакомлюсь с потрясающими людьми, которые вдохновляют меня своим оптимизмом и жизнелюбием. Самое главное, я снова чувствую себя живой. Иммиграция для меня – это не просто переезд в другую страну. Это возможность познать себя, свои желания, свои потребности и реализовывать их. Я осознала, что счастье – это не только стабильность и комфорт, но и способность видеть мир во всем его многообразии. Сейчас, оглядываясь назад, я могу с уверенностью сказать, что очень рада, что решилась на этот шаг. Я не просто сменила страну, я обрела себя саму.